and blue for me and you. And I think to myself, what a wonderful world. Привет! Меня зовут Олег, и судя по тому, как ярко сегодня светит солнце прямо на мое лицо, то можно догадаться, что в Норвегию пришло долгожданное лето. Да, я живу в Норвегии, на берегу фьорда, который находится прямо за моей спиной. Но так, конечно же, было не всегда. Я родился и вырос в Крыму, в окружении живописных гор и моря. С детства ходил в походы, а когда вырос, то мне стало интересно узнать, что скрывается за горизонтом. Ведь даже с самой высокой вершины ничего нельзя было рассмотреть. В то время путешествия еще не были мейнстримом, и никто не рассказывал о них и обо всяких лайфхаках на своих страничках в Инстаграм, потому что Инстаграм еще не было. Да и мобильный интернет имелся не у каждого. От знакомых я узнал о таком явлении, как автостоп, и решил попробовать путешествовать на попутках. Сначала по Крыму, а потом подальше, например, в Одессу, на концерт группы Linkin Park. Спустя время я понял, что моего опыта достаточно для поездки на Байкал. Во время путешествия по Сибири я жил в лесу, ночевал в палатке, мылся в ледяных реках, ориентировался по бумажным картам, а иногда я их рисовал собственноручно в своем походном дневнике. В дороге мой рюкзак становился все меньше и меньше и меньше. С каждым пройденным километром и приобретением кочевого опыта многие вещи становились ненужными, занимали лишнее место и много весили. А однажды я узнал про сайт всемирного гостеприимства Couchsurfing. И тогда у меня появились местные знакомые, а уровень комфорта значительно возрос. То есть я начал путешествовать с легким рюкзаком и еще имел возможность оставаться в теплом доме с крышей над головой. И это, хочу признаться, добавило мне энтузиазма. После Байкала я отправился в Среднюю Азию, оттуда в Китай и доехал до Лаоса, Камбоджи, Вьетнама, откуда через тот же Китай и Монголию я вернулся домой. Путешествие туда и обратно растянулось на 10 месяцев. Это было чудесное время, проведенное в дороге. Без навигатора на мобильном телефоне, без Google Translate, без больших сумм на счету в банке. Позже я неоднократно отправлялся в новые поездки, повидал многие страны Европы и Азии, а к настоящему моменту могу похвастаться тем, что посетил 40 стран мира, при этом не совершив ни единого перелета на самолетах. Все километры были пройдены автостопом, с редким использованием автобусов или поездов. Приютом для меня часто служили палатка, дома гостеприимных пользователей каучсерфинга или водителей авто, которые подвозили по дороге. Также я ночевал в храмах. Особенно мне нравилось в буддийских ватах в Юго-Восточной Азии. Но иногда места были совершенно неожиданными. Например, полицейские участки, автозаправки, учебные заведения. Желание путешествовать у меня было с самого детства. Я рад, что исполнил его. Возможно, это самое важное в моей жизни, что я сделал для самого себя. В дороге приобрел ценный опыт навигации по солнцу, когда неожиданно заблудился в Китае, в лодочной гребле по крупнейшей реке в Юго-Восточной Азии, когда ночью меня сносило течением к водопадам. Еще я научился отгонять диких шакалов от собственной палатки. То есть да, трудностей у меня тоже было немало. Но главное, это меня не испугало. Я понял, что мир не такой уж огромный, каким он казался прежде, а он более открытый. И везде, куда бы я ни приехал, можно встретить добрых, отзывчивых людей.